Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про чай та про те, як вибирати цей найрозповсюдженіший у всьому світові напій. А у другій частині програми будемо робити прикраси для найгарнішої частини людства. Тож залишайтеся з нами! У нас в гостях у студії Костянтин Мазурик, експерт з чаю. Сьогодні він розповість нам, як саме треба вибирати чай. Добрий день, Костянтин. Добрий день. Давайте ж почнемо. Розкажіть, який чай ми п'ємо, чи правильно ми це робимо, і як вибирати цей напій? Ну, то, що ми це делаємо правильно, я впевнений. А... Единственное, что самое главное, я всегда хотел бы, с чего, с чего хотел бы начать, это с того, что в первую очередь надо выбирать воду, с которой вы пьете чай. Это самое-самое-самое главное. Все, все, все остальное приходит после того, как вы выбираете для себя правильную воду. То есть иногда даже вода может зашкодить смаку чая? Это в первую очередь. Обязательно надо брать чистую воду, и тогда вкус чая будет раскрываться полностью без этого вы пьете ну не совсем тот чай который покупаете и тогда покупка дорогого качественного чая не имеет смысла, если вы пользуетесь обыкновенной водой. Вот. это самый главный критерий при употреблении чая. Это такой найпростейший секрет. Да, чай. самый главный, самый простой секрет. Очень обидно, когда в каких-нибудь кафе, в ресторанах или еще где-нибудь вам наливают чай, и этот и чай заливают э, водой из-под крана, допустим. И вы просто не чувствуете тот букет, который был заранее поставщиком или кем-то вложен в этот продукт. Добре, если мы воду уже выбрали. Мы разобрали вот. а так, вот яку теперь... треба да. Сам, Самое интересное, считается, что самый лучший чай это крупнорестовый. Ну, то есть есть такое уверенное заблуждение в людях. Это возникло потому, что в начале 90-х начали вести чай с Цейлона, и на цейлоне крупнорестовой чай был самый дешевый. Поэтому, естественно, покупали самый дешевый, красивый чай, он вкусный, в принципе, с ним все в порядке. Но это не самый дорогой чай и это не самый ароматный чай, который может быть. Я хотел бы такую сделать маленькую, как ликбез что ли. Что такое крупный лист, что такое средний лист, вот, и что такое чай в принципе, как растение, наверное. Так, расскажи, BNFC, нажал знает. Смотрите, вот если, какая самая главная ценность чая? Вы, это чай, чайный чайная почка, которая собирает, точнее, чайная, чайные листья, которые собирают обычно для чая. Например, если вы покупаете крупный лист, это, как правило, вот эти вот нижние листья чайные. Вот. В нем содержится небольшое количество кофеина, там, фенольных каких-то соединений. Это я вам сейчас биологию рассказываю. То есть это специально изучали люди химическим образом, раскладывали этот чай был институт чая при СССР, ну и так далее, и так далее, и тому подобное. Вот, здесь минимальное количество кофеина, то, из-за чего, собственно, мы пьем чай, что нас очень сильно радует, когда тот эффект, который дает нам чай здесь, уже кофеина побольше, кофеина фенольных соединений. Вот, этот чай уже выглядит э, более. Это Более, что? да, маленькие листики. И самое ценное, естественно, вот здесь вот на вершинке, там где э, чайная почечка, э, чай э, цвет этого чая уже светленький, э, самой самой чайной почки беленький иногда бывает. Я принес вам чай, чтобы показать, как это выглядит ну в, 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 готов, в готовом заварке, не, в, в готовом виде. Например, вот этот чай это будет соответствовать вот самым верхним листикам. Это маленький чай, это средние листики. Винный дребнейший. Вон не совсем, он не самый мелкий, это средний листовой чай. И там очень много беленьких прожилок. Это чайные почки. Вот этот чай будет давать вам максимальный эффект по аромату, по вкусу, по эффекту. Ну, то есть, если его заваривать там 2 грамма этого чая то вы ну вы просто почувствуете прилив сил это правда вот вот этот чай это Orange Пикоя. он соответствует средним листикам специальная обработка их позволяет их скрутиться в такие аккуратненькие длинненькие палочки вот это все при заваривании он раскрывается, раскрыв, да, раскрывается И раскрывается получается такие аккуратненькие одинаковые листочки вот этот более обыкновенный чай крупнолистовой. листовой вот это ну, как, какой у вас любимый актер? О, их богато. Ну, ну сам, о. самый, самый такой. Как самый. у всех женок Джонни Депп. Джонни Депп, хорошо, значит, вот этот вот, этот Джонни Депп, а это э, хороший, надежный мужчина, вот. А вот это посередине, там, например, там, Меньшиков, вот. Вот это вот примерно, вот если вот так разделить чай, то здесь надежный семьянин, это крупный листовой, обыкновенный чай, он он с, и с ароматом, с ним все в порядке, то есть это можно как покупать, пить, наслаждаться. А вот это вот значит вам попался Джонни Депп. Это наикращий Это наикращий да? Когда мы приходим в магазин выбирать чай, угу. то как нужно объяснить продавцу, что мы хотим иметь? Чай должен быть ароматный, усима корыстными якостями еще потрібно вперше сказать и продавцу еще він порадовал в гарный чай ну в первую очередь чай это удовольствие ну когда вы покупаете этот чай то есть вы должны получать от него удовольствие поэтому смотрите по своему настроению наверное так то есть задавайте чего хочется да, в какой момент? по вашему там самый вкусный чай в магазине вот. а знать вы уже должны, когда вы идете, вы должны понимать, что средний листовой чай это будет самый вкусный чай. Если там будут беленькие прожилки, значит, это чай с типсами. Если вы хотите различные ароматы настроения, то есть вы подбираете уже под то настроение, с которым вы попадаете в магазин, ну тот чай, что вам в этот момент будет интереснее. Как видел разные подробку чая ведь справжнего? Чем может его в так? таки? Сейчас э, именно подделок чая нет, ну вот подделок подделок, ну то есть невозможно привести какую-то другую траву и назвать ее чаем, то есть мы уже э, перепробовали, ну почти все э, люди такое количество чая, что ну, невозможно взять, привести что-то назвать его чаем и, и вы купите и вам это понравится, э -э -э этого уже не случится. Единственное, что какие бывают подделки. Например, можно продавать чай с одной страны, например, с Вьетнама, продавать его как цейлонский чай. Или чай там, я не с Аргентины, опять же, выдавать его за индийский. Вот. Это можно понять только купив этот чай и заварив других способов не существует. А чем вид эти чаи, например, аргентинский и цейлонского? Он отличается ароматом э, и эффектом, который дает на, на организм. цейлонский краще. А в так? цейлоне, да, в цейлонском чае больше кофеинов, фенольных соединений, ну, этих научных соединений, э, которые. Когда выпиваешь чай, э, ты почему-то начинаешь радоваться жизни, там всему остальному, всему окружающему. Это значит, вы выпили хороший чай. Ну, вот это его свойство. Чай, в принципе, ну такой же напиток, который, можно сказать, вызывает привыкание. То есть, если вы любите чай, любите кофе. Вы замечаете, что через какое-то время вы хотите выпить чай опять. Так, уже не, не и, можем да, мы и, без этого. Да, и э, вот именно в, в цейлонском чае его не надо пить постоянно. Вы, вы его выпиваете и чувствуете, что есть приход этой радости. То, точно так же вы выпиваете хороший чай, там китайский хороший чай, цейлонский хороший чай, индийский хороший чай. То есть у вас есть эффект. Когда вы пьете недорогие чай, там аргентинский, вьетнамский, не все, конечно, то есть я имею в виду недорогие по качеству. Я уверен, что и во Вьетнаме, и в Аргентине можно собирать хороший чай. Но есть тогда различная стоимость. А, на жаль, бывают такие низкая Ну, угу. просто это более массовые продукты, да, они везутся по более низкой цене. з цих, з цих сторон, я маю ввідомо. Як чаї впливають на організм? Про радість ми вже почули. А взагалі на органи людини, як впливає якісний чай? Активізують їх, тонізують. <рес> ну, от іменно ім, таким, возбуждаючим. Чай дійснує завжди возбуждаючим. Тобто від чаю лише користь. Чи є і негативні сторони? Ну, якщо ви переп'єте чай, є поняття чефір, всем известное. То есть если вы перепьете много чая, то организм получит ну, стресс такой. Слишком, слишком много энергии, это тоже вредно для него. То есть сильно заваривать чай не потребно. Да, да, еще очень важно. После того, как вы взяли хороший чай, не надо его залить кипятком и оставить на час, допустим, и в течение часа подливать себе с заварника. И думать, что вы купили самый лучший чай и будете получать, ну, вы какое-то время будете получать удовольствие, но потом вы поймете, какая разница, собственно. Чай должен завариваться минут 5 не больше. Ну, я сейчас говорю о черных чаях. Mm -hmm. я, есть еще китайские чай, которые можно заваривать там 20 раз, 10 раз. Но опять же, это все тоже понимают превратно, потому что, ну, думают, значит, можно купить зеленый чай, залить его раз он простоит там 10-20 минут, вы зальете его второй раз, опять, и так не получается. То есть это... Так даже уже в другое, он не мает. Да, во второй раз, да, он и удивляется, вот мне рассказывали, там 20 раз можно... Нет, есть специальная церемония, которая связана с подобным, с подобным чаепитием время заварки чая. Вообще китайцы, когда видят, как мы пьем чай, у них традиция очень долгая, там, тысячи лет. Вот. И когда они видят, как мы завариваем чай, их охватывает жах. Так, жах да. вот. Они чай фактически пьют на пролив. То есть заливают. Ну, Во-первых, они пьют, если мы сейчас говорим о хорошем, хорошем чае если вы купили хороший чай и хотите получить от него максимум удовольствия, то надо максимально как бы придерживаться тем, тех инструкций, которые вам даст человек, который вам этот чай продает, если он вам, конечно, это все рассказал. Либо найдите в интернете. Открыв свои секреты. Да. Чай заливается. Что значит 20 раз залить хороший там зеленый чай или улун? Потом расскажу. Вы должны там буквально 20-30 секунд. Залили кипятком, слили, заварка остается сухая. И вот каждый раз э, что такое наше чаепитие? Мы берем, 5 минут заварили чай и выпиваем Ты эту готов, готовую заварку. Это вкусно, хорошо, замечательно. А это неправильно. Не, правильно. Тут нет понятия, правильно неправильно. Здесь нравится, не нравится. Это же чай, это удовольствие. Вот. А китайцы делят эту заварку там на... На 20 раз. Вот, грубо говоря, то же самое количество воды, но ты пьешь его поделенное на 20 порций, допустим. И каждая порция получается другая по вкусу, с другим настроением, с другим ароматом. И они, ну, они к жизни относятся чуть-чуть иначе. Они стараются там, каждое мгновение чувствовать, как оно. Жити, это их, да это и философия ну вот наверное исходя из этого ну плюс э, долгая традиция э, за счет этого они пьют чай вот маленькими порциями и по чуть-чуть добавляют кипяточек. так это вы рассказывали про черный чай да и правда извините так Чи правда еще белый чай я одним из наилитнейших чаев да правда что это такая белый чай Белый чай ⁇ это чай, который не проходит никаких термических обработок. Его собирают с куста и высушивает, ну, можно сказать, высушивает на солнышке. А чай этот, опять же, получили китайцы. Они, так как очень долгая культура, они вывели сорт чая, который не требует дополнительной термической обработки. Вот. И он высыхает и превращается, ну, в чай отличающийся по вкусу, немного по аромату от простого зеленого чая, ну и тем более от черного чая. Есть несколько разновидностей белых чаев. И опять же, самый ценный по тому же самому принципу именно верхушечки чайных почек. Дребные. Да, он среднелистовой такой. Там именно сама почечка, там три листочка их собирают все только вручную, и за счет этого получается высокая стоимость. И у него очень легкий, тонкий вкус. То есть к этому чаю тоже надо прийти со временем. Не все могут уподобиться этот смак, так? Ну, можно прийти купить, там, не знаю, вино за тысячу долларов, выпить его залпом и не понять, за что же, собственно. То же самое с чаем. То есть необходимо воспитывать в себе вкус этому продукту. Воєсько потрібно спробувати. Надо пробувати і пробувати следующий, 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 вибирать то, що вам нравиться. Нашим глядачам я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому телефонуйте, задавайте свої запитання, і ми будемо відповідати. Константин, розкажіть, які ще види чаю є, окрім білого? Жовтий я чула є? Жовтий є, так, і червоний. Червоний это, е, красне это, ну Обычные вот эти вот чаи, то, что мы называем черные, в Китае называется червон, красный. Есть чаи улуны. Ну, вообще, как бы вся классификация чая изначально была китайской. Это белый, желтый, зеленый, улуны, красный чай и пуэры и черный чай. Вот этот вот сток, стоп есть классификации чая. Давайте начнем с желтого. Что это такое? Это чай, который проходит небольшую степень ферментации. Это тоже только дорогие чаи, только в принципе желтый чай это самый, один из самых дорогих, это еще, может считать, считайте, дороже, чем белый. Это улучшенный белый чай. Uh, on... Чи схожі вони за смаком на зелений, який розповсюджений зараз. Так, yeah, вони uh, схожі, і вони збираються тільки з определених кустів. Ми маємо телефонний дзвінок, так. Ми вас слухаємо. Добрий день, говоріть. На жаль, якісь щось вийшло не так. Перетелефонуйте, мы за любки будем отвечать на ваши вопросы. А мы продолжим говорить про желтый чай. Желтый чай очень дорогой. Здесь, если вы только начинаете увлекаться чаем, то отложите его на потом. То есть с веком его нужно пить? Нет, нет, нет. Я имею в виду, что его стоимость и его вкус придет к вам со временем. То есть вам захочется попробовать что-то еще. Есть более яркие чаи, которые для старта, ну, более оптимально. Есть улуны, например. Вот. Этот чай ферментирован больше, чем желтый и больше, чем зеленый. Зел, ну, зеленый чай не ферментируется. Вот. И, э, и они сейчас становятся очень популярны. Я сейчас назову несколько названий. Потом вы их можете найти в магазинах или еще Тигуанинь и Дахун Пау, большой красный или там ярко-красный халат. Вот, два этих чая запомните и как-нибудь найдите. Дахун Пау выглядит вот такие вот крупнолистовые чаи. <послушать> вот. Это не означает, что они снизу. это означает, что это сбор чая подразумевает и обработка его, и, и сам вид чая. Это очень крупнолистовой чай, такой-такой средний. И из него делается вот чай Дахун Пау. Як він вот. впливає на організм людини? Чому він такий популярний зараз? У нього дуже яркий, запоминаючийся аромат і вкус. Він не буває дешевий, тобто ви його не купите в супермаркеті на полці. Або в пакетиках. Або в пакетиках, так. Да. Ну, в пакетиках, ні, не буде. Не будемо про це так зараз. Вот. Uh, у него характерный вкус, характерный аромат, и в Китае его стоимость там, достигает там, десятков тысяч долларов за килограмм. Вот. Но опять же, китайцы, они... это их часть культуры, которая на протяжении многих тысяч лет складывалась. И для них покупать э, такой чай за такие деньги это нормально. То есть есть религия чая Пау, есть религия чая Тигуанин, допустим. Это все находится в одной провинции, эти два города, в провинции Фудзянь. Это получается юго-восток Китая, напротив еще остров Тайвань. Если кому интересно, можно посмотреть по карте. Вот. Как эти два чая между собой видрезняются? Они как, ну как сильно, в общем сильно как белое вино и красное вино отличается. Если дахунпао, он густой, очень ароматный, темный чай, то тигуанин, наоборот, светлый, зеленый, очень насыщенный цветочными ароматами, как будто бы вы попадаете весной в лес, где цветет сирень, цветет акация, вот, вот такое вот ощущение от чаев. Опять же, я говорю о чаях там, высокого очень уровня. Это вы почувствуете, сразу зайдя в магазин, где продаются такие чаи. Просто их понюхав, попробовав, подержав в руках, по подышав. Сразу захочется спробовать. Да. То есть, ну вы, вы по крайней мере сразу это почувствуете. Если хороший чай, вы это видите. То есть обов'язково нужно спробовать такие чаи. Ну. Так. Да. Сколько чашек такого чая можно выпить? мабуть не очень много и можно пить на ночь, например, они же тонизируют организм, да, не тониз... Да, однозначно, чай тонизирует организм и вечером пить крепкие хорошие чаи или хорошие зеленые чаи, я... ну, в зависимости от организма, мне все равно, то есть выпью я на ночь или Но все же таки не будем рекомендовать, ну, лучше для... с утра пить этот чай. відбадьорювати себе, настроювати на робочий день? Все виключно залежить від здоров'я людини. Для одних э, випити чай на ніч – це до ранку не спати, а для других це просто получить удовольствие от чаю пити. Чай, чай пуер також дуже популярний і серед молоді зараз, і взагалі. Що це таке, як треба пити цей чай, який в нього смак? Вот, э, чай пуер – це те, що можна назвати по настоящему чорним чаем. потому что он проходит э, дополнительную процесс ферментации. Ферментация это изменение как бы его качества от зеленого к, к темным. темному. Вот, например, э, черный чай, который мы пьем, китайцы называют красный, его ферментация м, проис, э, протяженность ее э, ферментации около 5-8 часов, допустим пока его собрали, пока положили, пока обработали, пока высушили, там проходит там полдня, допустим. С утра собрали, к, 3 трем, к, трём, к, трём, к трём часа дня уже готовый чай. Вот. Пуэр обрабатывается таким образом. Есть два вида пуэра, зеленый пуэр и черный пуэр. Вот я говорю сейчас про черный пуэр. Время ферментации несколько... Там, 15, 20, 30 дней. Он находится во влажном состоянии и в нем происходят процессы. И чай, и заварка получается э, смолисто черная. Ну, и такой пуэр очень прессованный насыщенная. чай, да? Да. И пуэр после этого его прессуют в такие блинчики, потому что его история э, начиналась в Китае, в Юнане. Э, этот чай поставляли в Тибет, меняли их на лошадей. Это так и называется там один из видов пуэра. чайна, лошадинна дорога. Тобто це такий цікавий дуже чай, але існує думка, що якщо випити багато чаю пуера, то він діє, навіть запаморочення може викликати у людини. Чи правда це, чи спростуйте цю думку? Ні, це не правда. Нічого... Опять же, якщо багато випити будь-якого чаю, то буде э, у організму перебор кофіни. Ну, можна купити много кофеина, выпить его в таблетках, и вам будет плохо, гарантированно. Будет вот то, же то, то, же самое, если вы возьмете там, 200, 300, 400 грамм чая, заварите его и, и это все вместе. Как сам ПР действует на организм человека? точно так же, как и любой чай. Как Як будь який чай? Да а по корости чаю? Единственное, Я что так. в нем есть, вот э, сильно ферментированный чай, он действует еще частично и очищающий, именно пояс, mm. а, потому что, ну, как, наверное, что-то ближе к активированному углю, там процессы ферментации уже настолько прошли, что нету э, сильно активных, кроме кофеина, веществ, которые бы за... Ну, как-то забивали организм. Поэтому ПР действует как очиститель. Для тех, кто хочет схуднуть. да, для тех, кто хочет похудеть, ПР. да, ПР ⁇ это лучший вариант. И кош у Луны это схуднению, худнению? Чени. Ну, как, как и любые крепкие, хорошие чели. У нас все-таки есть телефонный звонок. так мы вас слушаем. Добрый день. Добрый день говорить. Добрый день. Добрый день. Добрый день, алло. Так, добрый день, э, Меня чай? зовут Виктор, у меня такой вопрос. А э, на что первое нужно обратить внимание при выборе качественного чая? Дуже вам дякую. Зараз будем отвечать. Костянтин, пожалуйста. Ну, на сам чай. Я вроде только об этом говорил. Ну, на сам чай, на, на лист. То есть лист должен быть очень равномерным. вы можете посмотреть еще раз сюда. То есть Чаинки, они все примерно одинаковые, то есть это гарантия, по крайней мере, что чай не смешан с разных стран, с разных мест, то есть чай более или менее равномерен, вот, чаинки все одинаковые, то есть это первое, что вы должны обратить внимание, а второе, вы можете взять чаинку и попытаться ее, ну, раскрошить у себя в руках, mm -hmm. вот. Если чай очень пересушен, он мгновенно высыпает, рассыпается в пыль. Если, например, чай неправильно хранят, будет ощущение влажности, что это чай влажный. То есть, чай должен быть упругий и однородный. Перед этим еще, после этого обратите внимание на запах чая. То есть, чай должен пахнуть чаем. Это Uh, у него очень богатый аромат. У него есть там некоторые чаи пахнут черносливным каким-то ароматом, хлебным, uh, выпечкой. Ну то есть это качественный чай, имеет сильный вкусный. Главное, чтобы яркий, яркий чай и аромат. запах чаю сподобался. Да, да. И, и если вы видите, что, например, если смешать вот этот чай и, и такой чай в одном месте, то вы увидите такой не соответстве, когда ви Такеї не треба купляти, краще. Ну, це значить щось, щось не так. Я вам дуже дякую. На жаль, наш час вже закінчується. Дуже вам дякую за корисні поради, і маю надію, що усі наші глядачі знайшли відповіді на свої запитання. Я нагадую, що сьогодні у студії у нас гостя був експерт з чаю Костянтин Мазурик. Дякуємо. Запрошуємо вас ще до нас у гості. Дякуємо Пей -пейте за увагу та задоволття. Дякую. А нашим глядачам хочу сказати, що зараз ми подивимося сюжет про каву та про її користь.